Добрый вечер, дорогие телеглядачи. В эфире телеканала «Миколаев» программа «Горячая линия». В студии для вас работает Луиза Еремина-Муева. Витания. И наш сегодняшний есть в студии глава администрации Вадим Маріков. Вадим Иванович, здравствуйте. Добрый вечер. Давайте начнем с темы о том, насколько Николаевская громада поддерживает наших бойцов, которые находятся на востоке страны. Ну, а вы знаете, не мне, наверное, конечно же, говорить об этом пишут все средства массовой информации, и принимают участие прежде всего люди, жители города и области. поэтому э, мы должны об этом видеть, наблюдать, э, много доносить до э, наших граждан, чтобы они оценивали позицию николаевцев вот, помощи военным, которые сегодня защищают наши границы территории, на восточной части страны. И буквально каждую неделю отправляются машины в зону боевых действий поддержку тербатальона 19-го территориального батальона, поддержку 79-й бригады, помимо депутатов местных рад, которые, депутатов Верховной Рады, которые поддерживают материально приобретая транспортные средства, плюс люди собирают продукты питания, первой необходимости, медикаменты. И вот буквально с администрации областной администрации еженедельно отправляются такие э, загруженные транспортные средства для того, чтобы передать, для того, чтобы поддержать наших э, боевых друзей которые сегодня находятся в зоне боевых действий, и это приятно, потому что гражданская позиция очень ну, такая высокая э -э, в плане патриотизма э -э, нашего населения. Э -э, в плане бизнеса бизнес также поддерживает, э -э, принимает активное участие. Наверное, ну, волонтерам, э -э, об этом, волонтеры об этом больше скажут, э -э, но сегодня это радует, то, что люди заботятся о тех гражданах, которые их защищают. Вадим Иванович, хотелось бы все же вернуться к проблеме нашего областного центра. Вопрос, который волнует многих николаевцев, это внешний вид нашего города. Так называемые позвонишки и другие малые архитектурные формы, но не просто заполонили наши улицы. Изменится ли ситуация с мафами? Я надеюсь, что изменится ситуация не только в городе Николаева. В Николаеве, а и в других городах, это и в Очакове, и в Первомайске, потому что там тоже достаточно количество э, торговых мест, которые находятся на тротуарах, на проезжих частях городов. Поэтому здесь ситуация ну, сложилась не только в городе Николаеве, но и в других наших э, городах области. Э, уверен, что должна измениться, но для этого местные чиновники должны также желать этих изменений. Вот. Варианты есть и законные, как это сделать. Вот поэтому необходимо, конечно же, и слушать предпринимателей, их слышать, потому что это рабочие места, это сотни рабочих мест, которые сегодня кормят свои семьи, но в то же время в таком виде, в котором находятся наши улицы и торговые места предпринимателей, не должны находиться. Вот. Для этого, на мой взгляд, необходимо разработать единые проекты. Тем более я вот встречался с группой предпринимателей, которые занимаются так называемыми позвонишками, где реализуют карточки для телефонных, мобильных телефонов, вот, продажа ведется, но они же и высказывают, что ряд предпринимателей, которые находятся без разрешения сегодня, ведут торговую деятельность, продают незаконно сигареты, продают незаконно еще различный товар. Поэтому здесь Подход должен быть в комплексе, и насколько мне известно, сегодня городской исполком в лице архитектуры уже разрабатывают некий проект, который должен, ну, как опять-таки предложили сами предприниматели, чтобы не нести еще плюс социальную рекламу, которую будет размещаться на данных торговых торговых киосках торговых прилавках вот это же не должны занимать э, ну, прохожие там где э, большое количество людей проходит на остановках потому что это наверное будет и опасно для э, жителей города. Поэтому надеюсь, что будет в ближайшее время разработан и в то же время пройдут слушания общественные. Необходимо будет пригласить предпринимателей, которым также пойти навстречу, для того, чтобы они не потеряли сегодня торго, свои рабочие места. Вадим Иванович, на прошлой неделе была подписана третья фаза проекта «Местовый розвиток, ориентованный на громаду». Сейчас нашим телезрителям я предлагаю посмотреть видеоматериал, позже мы вернемся к обсуждению. Захід об'єднав представників місцевих органів самоврядування, місцевих органів влади, приватного сектору, громадських організацій і медіа для обговорення подальшого сталого розвитку регіону і покращення життя людей в Миколаївській області. Миколаївщина співпрацює з проектом з 2008 року. За цей час в області досить успішно було реалізовано 111 мікропроєктів щодо відновлення дитячих садочків, шкіл та медичних пунктів, водозабезпечення і вуличного освітлення, а також мікропроєкти з економічного розвитку території. Більше 82 тисяч жителів Миколаївщини з сільських районів відчули на собі позитивні зміни від участі їх громад в проєкті Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Третя фаза сьогодні об'єднала не тільки ті райони і місцеві громади, які вже брали участь, але й ті, які хотіли б взяти участь у першу. Мені дуже приємно, що наші колеги відгукнулися і вони будуть надавати перевагу і першій групі, тобто людей з досвідом, і другій групі громадам без досвіду. І звичайно, вони будуть націлені, в тому числі на зменшення залежності від носіїв, на питому вагу тих проєктів, які сьогодні важливі не тільки для ваших районів, але й важливі для нашого суспільства. Громади починають голосувати собственними средствами в пользу проєктів. І ми бачимо, що кошти бюджету, значить, доля коштів бюджету знижається, зато підтягуються господарюючі суб'єкти, підприємці, партнери громадські організації, Увеличили свою долю присутності в проєктах, в третій фазі проєкту велика увага приділятиметься посиленню співпраці громад з органами влади. Той Досвід роботи з місцевими органами влади, що на обласному рівні, що на районному, що на рівні сіл Миколаївській області. Для нас багато в чому є прикладом для всієї України. Найкращою є Миколаївщина і у створенні сільських обслуговуючих кооперативів. Цей напрям є новим в проєкті і більш широко буде розвиватись саме в третій фазі. Крім того, серед нових напрямів є партнерство з так званими малими містами з населенням від 10 до 150 тисяч мешканців. Підсумком презентації стало підписання трьохсторонньої угоди про продовження роботи проєкту на Миколаївщині. По проектам, которые сегодня и вы будете рассматривать, конечно же, с нашей стороны будет только поддержка, они очень важны, тем более эти проекты направлены в большей степени на энергосберегающие. Вот. И это очень важно. Я надеюсь, что вы все будете не как конкурсанты, а как победители. Но это уже зависит от вас. І раз спасибо і удачі. третя фаза проекту. Місцевий розвиток орієнтований на громаду впроваджуватиметься протягом чотирьох років. Загальний бюджет становить 23,8 три мільйони євро, наданих європейським союзом і програмою розвитку ООН. Вадим Вадімванович, які цей проект откроють для нашого регіону. Ну, на самом деле это прекрасно, что мы сегодня сотрудничаем э, с Европейским Союзом. Программа развития ООН в Украине предоставляет э, обширный такой спектр. Вот. И здесь сегодня самое важное то, что мы э, местные органы власти и общество задействуем в такой в совместный проект, где участвуют и э, жители городов, и уже в третьей фазе мы можем э, рассматривать и села, э, селыща, нашей области, и они будут принимать участие. Я видел руководителей, м, которые ну, настолько были э, удивлены и готовы к работе, что я уверен, эти проекты будут будут реализованы, и очень важно, что это совместное финансирование, чтобы были все заинтересованы, и гранды, которые будут выделяться, это тоже значительные суммы. Также в программе очень важно это энергетический фактор, то, что касается <coughs> утилизации отходов, то, что касается экономического развития. Вот. Ну, все будет зависеть уже непосредственно от городских голов, селищ, сел и, соответственно, насколько они будут готовы к развитию программы и насколько они подадут свои проекты. То есть все же инициатива принадлежит у нас громаде? Однозначно, однозначно. Поэтому мы должны участвовать. Эта фаза э, расписана с 2014 по 17 год, и мы надеемся на плодотворную работу с данными организациями. Ну, продолжая тему экономического сотрудничества, наша область заинтересована в возобновлении и, скажем так, развитии торгово-экономических отношений с Белоруссией. Я нашим телезрителям сейчас также предлагаю посмотреть видеоматериал, а после мы обсудим эту тему. Сусідню державу сьогодні найбільше цікавлять розвиток торговельних відносин, зокрема закупівля в Україні соняшника та збільшення перевалки вантажів через миколаївські порти. Миколаївщина зацікавлена в придбанні сільгосп та комунальної техніки. Планується переглянути й обсяги імпорту з Білорусі. Нам треба активізувати ну, хоча б вже якщо не на рівні політиків, но то на рівні бізнесу, щоб ці відносини… Продовжали розвиватися і продовжали і приносілі п'ять повторяють взаємовигадну торговлю і взаємовигадне отношения. Свою чергу голова облдержадміністрації Вадим Меріков подякував за позицію білоруського народу щодо подій, які відбуваються в Україні. Керівник області впевнений, що торговельні відносини слід відновлювати. Торгові відносини, я буквально от смотрел материалы, да, действительно, по импорту у нас снизилось практически на 50%, и нам необходимо возобновлять, но в основном это скорочение ввозу тракторов, то есть сельскохозяйственной техники. В то же время мы увеличили объем продаж воды, соков, услуг, перевалки через наши порты. Голова облради Тарас Кремінь окреслив факти, які об'єднують дві країни. Зокрема, можна було переймати досвід білоруських колег щодо розвитку наук та культури на прикладі національної бібліотеки, створення технопарку та розвитку it технологій розвитку спорту, розбудову туристичної галузі ж і запричасні види бізнесу, такі як туризм, тому що ми сьогодні в цьому году теж не недополучили, від того, що фактично ні один із граждан Республіки Білорусь на території Ніколайської області так і не смог оздоровіться для обміну досвідом. Обов'язково слід організувати візити миколаївських та білоруських делегацій. Так миколаївські підприємці вже запрошені на міжнародну виставку ярмарок бізнес в регіонах, яка відбудеться в Гомелі в жовтні. Вадим Іванович, наскільки зараз важливо належення таких відносин, таких контактів з нашим ще одним ближайшим сусідом? Но нам важен контакт не только с Белоруссией, со многими странами, а нашей области. Конечно, это очень важное отношение в плане экономики, в плане а, политики. И мы провели встречу довольно-таки продуктивную. Вот сейчас будет направлена группа а, на международную ярмарку-выставку а, Николаевских как руководителей управлений, так и э, под руководством будет возглавлять данную группу будет первый заступник Романчук Николай Павлович. Вот. Также привлечены будут бизнесмены для того, чтобы представить Николаевскую область, пообщаться с белорусскими коллегами, бизнесменами, э, с органами местными в, в власти. Ну, надеюсь, что привезут достаточно количество проектов. Нам необходим товарооборот, экспорт, импорт. Ну, на самом деле это очень важно, помимо того, что мы братские народы, помимо того, что мы знаем отношения Белоруссии к Украине, и они сегодня очень много делают для того, чтобы был мир. Вот, проводя переговоры на дипломатическом уровне. Я надеюсь, что и экономические Наши отношения должны только расти. И это перевалка, которая очень важна сегодня для Беларуси и для Украины. Это и транспортные средства, которые производятся сегодня в Беларуси. Вот, это аграрная техника, которую сегодня закупают и продают в Украине. И э, нам необходимо только развивать данное направление. Вот, Опять-таки это импорт сельхозпродукции, которую необходимо наращивать. И для этого очень важны такие тесные, плотные отношения э, с данной республикой. И я надеюсь, что э, у нас многое получится. И после поездки мы обязательно предоставим отчет. Но все же нам важнее импорт или экспорт? Вы знаете, нам сегодня важен, конечно же, импорт, но и экспорт тоже потому что ну, есть та продукция, которая сегодня не производится в Украине, производится в Беларуси. Но, конечно, мы заинтересованы в импорте. Водівано, я благодарю вас за ефір за те, що ответили на всі мої випроси. Нашим телеглядачам я хочу нагадати, що ви можете долучитися до нашої розмови у соціальній мережі Facebook. Заходьте на нашу офіційну сторінку Миколаївська облдержадміністрація та ставте своє запитання Вадиму Меріковим. У студії для вас працювала Луїза Єрміна. Нашим гостем сьогодні сьогодні був голова Миколаївської полдержадміністрації Вадим Меріков. На все добре.